Российская армия прорывается в Купенск, Харьковской области. Бои всего в двух километрах от города. Вся территория громады, где остаются более трех тысяч жителей, под постоянным огнем. Это затрудняет подвоз гуманитарной помощи и эвакуацию, говорит начальник городской военной администрации Андрей Беседин. Обстріли не припиняються всіх населених пунктів із усього виду озброєння, яке є у ворога: це е, міномети, артилерія, реактивні системи залпового вогню, різних модифікацій, керовані авіабомби і ФПВ-дрони, які ворог застосовує великі кількості б'ючі. По... логистичным шляхам, центральным шляхам на въезд в місто, надаючи возможность в том числе и завозить гуманитарную допомогу. Более 3300 людей остаются в Купинской громаде. Местные власти настаивают на эвакуации и всячески этому способствуют. Помогают и волонтеры, и соцработники. Однако некоторые люди на отрез отказываются выезжать, особенно на левом берегу громады. Там ситуация критическая. Более трех месяцев нет ни воды, ни света, не работают магазины, больницы. Больницы, аптеки. При этом больше 900 жителей, в основном преклонного возраста, категорически отказываются выезжать, находясь в нелюдских условиях. В то же время украинские военные сообщают об очень тяжелых боях на Купинском направлении, которое остается приоритетным для россиян. В частности, Росармии удалось закрепиться в Кругляковке. И также они пытаются расширять Клин. Верх потечі до населеного пункту Колесниківка, вниз потечі до населеного пункту Загризова. Противник у зв'язку з ландшафтом місцевості і спроможністю застосовувати значний потенціал. Свій мав певні успіхи в останньому періоді в напрямку Загризова, але водночас тим напрямок Колесниківки успіху немає. Був блокований повною мірою словом оборони і частково вибитий з Колесниківського лісу. Лєве і Куп'янськ – ще одна важна ціль російської армії. захватить эти районы и создать там плацдарм. Такое задание поставило командование российской армии еще в начале ноября 2024 года. Следующей целью должна стать подготовка к форсированию реки Оскол, чтобы выйти на правый берег Купенска, говорит Юрий Федоренко. Как наследок противник задиев объективно такие значительные количества за легкобронированной техники. Только за последние два месяца 2024 -го года силам обороны удалось уничтожить Порядка 65 разных засобов противника, противных, моим наладом. це и БМП, це БТР, це и НТЛБ, которые используются для доставки штурмовой пехоты, и, конечно, танки. В свою очередь, украинский журналист Юрий Бутусов написал о проблемах с личным составом украинской армии на Харьковском направлении. По его словам, опытные бригады на фронте оставили без пополнения. На какие-то участки бросают много тысяч необученных людей в составе неопытных, но сформированных бригад. А наши опытные боеспособные бригады полностью оставили без пополнения. На Лиманском направлении с 18 декабря продолжается российское наступление. Прах несет значительные потери. В ТГ Лиман удобные рубежи обороны. но совсем не дають пополнения. поповнення, якраз як він каже за Лимана Кумп'яцький напрямок, якраз там бригади бойові, які у яких є кістяк, яких ну на жаль там вижити там поранень або загибелі втрачається особовий склад, Його просто треба поповнювати. А якраз той кістяк його дуже добре навчить і. скажем так, поруч же с обстрелянными будут на обстреляны, и таким чином ну, оборона будет посыливаться, и подразделы будут посыливаться. Россия не на Купинском направлении из-за потерь живой силы и техники также вынуждены проводить ротации подразделений, чтобы не прекращать штурмы, сообщил начальник Харьковской областной военной администрации Олег негубов При этом российские войска могут усилить давление на Харьковщину, если будут иметь успехи в Донецкой области, говорит военный эксперт. Если мы зупиним его под Покровском, да, за Покровском, Значит, ничего в них не выйдет. Если этого не сможем сделать, то они будут продолжать бить, пока не ці эти фланговые, так скажем, удары. Напомню, что Купенск был под оккупацией российской армии в начале полномасштабного вторжения. Город находился под полным контролем войск РФ с 27 февраля по 10 сентября 2022 года. Теперь же Купенск вновь находится фактически на линии фронта с риском повторной оккупации. Город разделен рекой, и сейчас россияне создали угрозу захвата Купинска с обеих сторон, считает военный эксперт Денис Попович. А что об этом думаете вы? Пишите в комментариях, также подписывайтесь на наш телеграм-канал Новости Донбасса, чтобы первыми знать главные события войны.